В общем, поступила информация, что на трассе уже грибочки продают. Белые, красноголовцы. Мы с Наташей решили проскочить у нас ближайший березняк. Ну что я вам скажу? Пожалуйста. Це бабки мясистые такие крупные. О, бабочка. только мы зашли. Ось вот, еще ты. один стоит красивый, дуже мясистый. Уже три штуки нашел на ровном месте. А тут, тут еще раз вылазил, и он на бабка стоит, может и бляк. Нет, я бабка, ну видите, я ножка какой пуща. До дерева подросла, вот так вот рыба аккуратно, чтобы не взломать ее. Ножка туга, не червила, чувствую. О! Пожалуйста, видите, какой красавчик. На белый похоже, на белячок. Но это бабка, а может и белый. Не, бабка, <laughs> грибник, под дорогой прямо, вот еще одна стоит, красивая, ну это такая уже сухенькая, но, не, не сухенькая, ей просто зайчик надгрыз, и все, пожалуйста, больше чем рука моя, а вот рядышком еще две маленькие гляньте, какие пистончики красивенные. Начал, начинается потроху тихая охота. Сейчас я их постараюсь вдвоем вырвать, они вдвоем растут. О, боже, какая красота. А тут он еще один маленький сбыть. О, раз, такие вот малыш. Не прошел у трех метров. Все одна бабочка. Они тоже вкусные, жареные, кстати. А это такие мясистые, вон ножки какие крупные, гляньте. Прошел хороший дождь у нас, перед этим была жара. И он сработается, пожалуйста. Ну а все ребята, я только что вот тут взял беляка. Это самый настоящий беляк. Пахнет беляком даже. Двойный. Тут в чем березничку есть копанка такая. Тут запустили трохи рыбы. Вот трошки клея рыба. Люди он себе. Кто на рыбалке, кто на грибах Тут и коровы купаются. Я малым еще красиво вылкалась. Она была меньше. Сейчас ее раскопал и расширил. Вот некоторые даже умудряются купаться по Пойду Наташу шукать. шлычок жарил. Тут столичек стоял. Здесь исчез. Наверное, спалил и на дрова. А тут уж такая нашему вниманию открывается красивая поляна. брызги, Дуже гарно. Озеро позади осталось. Но тут почему-то грибов я не наблюдаю, вот там в начале порезняка, штук 15-20 уже я набрал, среди них есть даже несколько белых, то есть гриб уже пошел, можно ехать спокойно в лес и сбирать грибы. Нашел, вон пакет стоит впереди. Это сырая стоит. Мы их не собираем. Ну что, нашла что-то? Да. Белячка нашла? Белячка нет. А я, по-моему, два белячка нашел. Б там тоже. тоже пакет набрала. Почти полный. А тут уже брызнячок заканчивается. Начинается речка. Спущусь еще тут пройдусь. Дядь, красавчики. Короче, можно ехать по грибу и железно. Да. А бабочка. Мне вот в борознику вс ножки в грибах радуют. Гляньте, какие ножки. Шикарные... Как Як... mm -hmm. два пальца. Ще нашли ще ось гляньте, нашли чогось, я не бачу їх в цьому году щось от, незаметно поки. може ще рано головить. Ну він весенький, малесенький, у нас отсюда он бабку бачу здоровенно. Вон эти, гляньте. Очень красивый. Опять двойный. я двойные находил. Тоже. Гарные. Тут он, <говорит> он еще Да. А он там дальше. Я Да. он там дальше. Я А вот это не гриб тут? Гриб, <гриб> под листочками, вот так сидел под листочками, не видно. Зайчик, там не будет. что я издалека побачил а, он вон, бачу видите видно его и на видео даже так, стоит крупный ножка высоченная листочки приподнимают раз о, гляньте, какие длиннющие а где ты забрала? Спасибо, что забрала. Я понял. Я... О, забирай ножика иди, я тебе покажу крупнейшую бабку Наташ, молодец. Я увлекся просто и забылся за ножик. Представляешь? Увлекся, такие адреналин пошел грибный еще. Увлекся и забыл за ножик прямо. Вон, дивизийка здоровенная стоит. Ого! Угу, Ого! Угу. Короче, козырька, как иди, да я слышу. Ось, гляньте, яйка крупная бабка. Я бы, конечно, красноголовчика пошукал. Красиво. И шляпка белая, кстати. Он еще, ну не сухий и не гнилый. Нет, он молоденький, хорошо быстро вырос просто. Наташ, положи его себе, пожалуйста. Не, не помещается. На. Рыбы в пакет не помещаются. А я еще говорю, бери один пакет, два будет лишнее. Оказывается, не лишнее. <свес> Еще <один> экземплярчик. Он <свес> таки А, нет, это загнивший. На жаль манипусика нашел опять на сковородочку. Но ножки длинные, прекрасные. Красивые. Красивые. Заразы. Вон вот красивые. Опа. Он красивый. Все, вон, горочка, село начинается тут. Коровы оттуда ходят постысь. Вернулись до велосипедов. Так що можете виходити на тиху охоту спокойно. Оце я думав, що біляк. Не, Оце. не це бабки. Це бабки только молодые. Красивые зарази, он. Ну це ти десь поогрывав такие маленькі. Красивые. Як писюнчики. Ай, класс. Все, выходите на тихую охоту потроху.